Закончили вот такую кухоньку. Вся белая. Фасадные боковины. Это акриловый пластик, открывается без ручек. То есть скошенный фасад. Достаточно жесткий материал. То есть это не эмаль, не дефер не в эмали. То есть ничего не отколется. Фурнитура Блюм, петли ящики. Основная особенность такая вот антресоль. Вот. Значит, открывание происходит за счет свеса фасадов. Здесь на 10 миллиметров мы опустили. Вот эти фасады на отталкивателях не стали делать, потому что будут выступать тогда относительно плоскости этих фасадов на 2-3 миллиметра. Решили, что редко будет использоваться, открываться будет вот таким образом. Вот такие антресольные полочки. Здесь микроволновка будет. Да, неправильно. Заказчик настаивал, что именно так. Работать она будет только при открытом фасаде. Здесь у нас полочки. Там также антресольная полка. Угловой. Здесь тоже неправильно люк расположен. Здесь полки. Здесь сушилка. Полка, в принципе, не нужна. Заказчик из его желания на всякий случай сделать. Вот здесь все то же самое. Здесь вытяжка, также со свесом. Вытяжка Элика. Достаточно тонкий мотор. Слайдерное управление интересное. Мощная. Там у нас все это дело выходит в потолок. То есть надо было четко попасть. С задачей ребята, строители, справились. Здесь вы не поверите. Ящик. Много было споров с заказчиком, зачем он нужен. Но желание заказчика закон. И здесь на газных втах такой вот ящичек. Тоже, в принципе, бесполезный. Закрыть его я вот уже не дотянусь. Здесь несколько попроще. Просто полки. Просто посудомойка. Высота столешницы 910. Еще одна особенность, кстати говоря, без бортика столешница у нас сделана. Плитка выложена не идеально ровно, поэтому здесь зазор около там 2, нет, наверное, около 4 миллиметров. Здесь уперлись, тут на миллиметр, может быть, остался, а то... Да нет, нету здесь даже миллиметра. Мойка стальная. Здесь просто ящики. Лоток от прибора. Все как мелочевка. Ну, глубокий ящик. Инструкция к фасадам. Как за ними ухаживать, чем тереть можно, чем нельзя. Этот ящик без доводчика. Все остальные с доводчиками. Подсветка.
включается с клавиши. Светодиодная. Здесь не светодиодная. Запускается как-то тоже не сразу. С подсветкой что-то как-то не очень здесь на этой вытяжке. Ну, такая вот